На конкурс «Дети читают стихи» Титов Миша, 6 лет, город Рязань. Иван Суриков. Зима, белый снег пушистый, в воздухе кружится, и на землю тихо падает, ложится, и под утро снегом поле забелело, точно пеленою своего отдела. Темный лес, что шапкой, и накрылся чудой, заснул под нею крепко, непробудно. Муж людьми короткий, солнце светит мало, вот пришли бороться, и зима достала.